Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков, гостей на своем канале. Добро пожаловать! Заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу, смотрите видео, заглядывайте в плейлисты. Узорчиков уже очень много. Для вашего удобства они собраны в небольшие коллекции под названием плейлистов. Отдельный привет, слова благодарности своим постоянным зрителям, подписчикам, подписчицам, мастерам, мастерицам. Спасибо за ваши лайки, за ваши комментарии, за вашу поддержку. Я сегодня к вам вот с такими ниточками. С ними мы уже работали. На канале есть узорчики с такими ниточками. Ну и с новым узорчиком. Итак, новички, смотрите, какие интересные сегодня нитки. Знакомьтесь. Итак, Визель Rainbow Angora они называются. Сразу же назову цвет 04 по составу. Так, смотрим. В моточке 100 грамм, в 100 граммах 550 метров. Здесь, понятно, уже меньше, да, то есть уже моточек был использован. Дальше. 15% здесь мохер, 10% альпака, 15% мериносовая шерсть и 60%, 60 здесь не видно, акрил. Нам здесь советуют производители, берите крючок спицы, смотрите, большие, от 5 до 6 миллиметров. Вот. Но я данную пряжу уже вязала, я вязала крючком номер 3. В принципе, с моими узорчиками и с моей плотностью вязания меня все устраивает. Вы точно так же берете любую пряжу, какая у вас есть, не только такую, которую показываю я. Все узорчики универсальные. Один и тот же узорчик из разной пряжи выглядит по-разному. Поэтому берите свою пряжу. Самое главное, точно так же прочитайте аннотацию, инструкцию и правильно подберите крючок. Тогда у вас все получится. Ну что, свяжем? Итак, схемку к сегодняшнему узорчику я прикладываю, как и договаривались. Если схемка хорошего качества, я вам ее показываю. В принципе, все видно, да, можно разобрать. Те, кто уже умеет работать со схемками, смотрите, работайте самостоятельно. Кто еще пока не умеет, повторяйте за руками, но обязательно следите за схемкой. Провязали элемент, посмотрите, как он обозначается в схемке. Провязали, посмотрели, провязали, посмотрели. Так вы быстро научитесь работать в дальнейшем с любыми схемками. Итак. Раппорт сегодняшнего узорчика равняется 6 петелек. Давайте я, в силу того, что ниточка тоненькая, наберу 6 раппортов, это 36 воздушных петелек, и одну петельку дополнительную, ну, чтобы узорчик ровно закончился красиво. Итого 37 воздушных петелек набираю я, а вы набирайте столько, сколько вам будет необходимо. Итак, для начала все как всегда. Петелька фиксации. При наборе петелек мы ее не считаем. Теперь я набираю 37 воздушных петелек. Поехали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 и 37. Вот мой будущий образец. Далее, как у многих узорчиках, рекомендую новичкам сделать вспомогательный ряд, чтобы не запутались в воздушных петельках. Вспомогательный ряд будет состоять из столбиков с накидом. Итак, 3 петельки подъема. Раз, два, три. Отсчитываем от крючка пятую петельку. Раз, два, три, 4, 5. Накид в пятую петельку нырнули, вытянули ниточку, провязали по 2 петельки, столбик с накидом. Накид по порядочку в следующую петельку цепочки нырнули, вытянули ниточку и точно так же по 2 петельки провязали, столбик с накидом. Наша с вами задача этот ряд провязать полностью столбиками с накидом. Мы проходим каждую воздушную петельку цепочки и в нее провязываем столбик. Сами себя контролируйте. Не провяжите лишнего, не пропустите ни одну петельку. По итогу столбиков у вас должно быть ровно столько, сколько вы набрали петелек в цепочке. Я вот набрала 37 воздушных петелек, значит, у меня получится 37 столбиков с накидом. Несложно, да? Все, и вы точно так же контролируете, сколько вы набрали петелек в цепочке. И самое главное, первые 3 воздушные петельки подъема, вот эти вот первые 3, считаем за столбик. Это имитация столбика. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 столбиков уже провязали. Давайте самостоятельно до конца ряда, а в конце ряда я вас встречу. Угу. Несложно, давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот мы провязали наши столбики. Все ровненько, аккуратненько. Приступаем к узорчику. Итак, для начала воздушная петелька.
поворот. Сюда же в верхушку этого же столбика мы провязываем столбик без накида. Есть. Теперь 3 воздушные петельки. 1, 2, 3. Смотрите, по порядочку 2 столбика пропускаем. 1, 2. Работаем с третьим столбиком. Смотрите, делаем накид. В третий столбик нырнули, вытянули ниточку, подтянули вот так вот. Держим на крючке, не провязываем. Считаем. 1, накид, сюда же. 2, накид, сюда же. 3, 4, 5, 6, 7. Провязали практически до конца 2 петельки на крючке и зафиксировали. Оп. Вот такой пышный столбик у нас получается. Вы можете провязывать, как я, пышный столбик. Можете пышный столбик провязывать столбиками с накидом, то есть на ваше усмотрение, с общей верхушкой. Но мне кажется, так симпатичнее. Опять 3 воздушные петельки. 1, 2, 3. Пропускаем 2 столбика. 1, 2. В третий столбик нырнули, провязали столбик без накида. Тот самый столбик, который у нас был в самом начале. Дальше только повторение. 3 воздушные петельки. 1, 2, 3. Опять пропускаем 2 столбика по порядку. 1, 2. Работаем с третьим столбиком. Накид, нырнули, подтянули, вытянули. Держим, не провязываем. Накид, еще раз сюда же. 2, считаем. Накид сюда же. 3, 4, 5, 6 и 7. Опять все вместе провязали до 2 петелек на крючке и 2 петельки вместе. Вот такой пышный столбик. Чем больше накидов, чем больше петелек, тем эффектнее будет узорчик смотреться. Но и пряжи скушает много, поэтому рассчитывайте, что будет пряжи очень много тратиться. 1, 2, 3 воздушные петельки. Опять 2 столбика пропустили. 1, 2. И в третий столбик без накида. Все. И вот так вот вы вяжете до конца ряда. Вообще ничего сложного, да? Давайте самостоятельно до конца ряда. В конце ряда встретимся. У вас получится. Так, смотрите. Вот мы провязали наши шишечки. Практически до конца ряда. Как мы заканчиваем ряд. Вот после последней шишечки провязали также 3 воздушные петельки. Ничего сложного. 2 столбика пропустили. И в предыдущем ряду у нас здесь были 3 петельки подъема. Так вот мы в третью петельку аккуратненько ныряем. И провязываем столбик без накида. Все, ряд наш закончен. Дальше 3 воздушные петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. 1 воздушная петелька по узорчику. Итого 4 воздушные петельки. Теперь вот в эту арочку, которую мы с вами провязывали, мы ныряем в нее и провязываем столбик без накида. 2 воздушные петельки. 1, 2. И вот перед нашей шишечкой получается опять столбик без накида. Дальше у вас нету по схемке воздушной петельки, но предлагаю сделать 1 воздушную петельку, перешагнуть шишечку и в следующую арочку столбик без накида. Нам эта воздушная петелька понадобится дальше в следующем рядочке. Опять 2 воздушные петельки. 1, 2. И сюда же еще раз в эту же арочку столбик без накида. Дальше 2 воздушные петельки. 1, 2. Перепрыгиваем в следующую арочку. Столбик без накида. 2 воздушные петельки. 1, 2. В эту же арочку перед шишечкой столбик без накида. Здесь 1 воздушная петелька. Перепрыгнули шишечку. Столбик без накида. Опять 2 воздушные петельки. Столбик без накида. Поняли, да? Мы делаем вот такие вот малюсенькие арочки. Опять 2 воздушные петельки и перепрыгнули дальше. Все, 2 воздушные петельки. И еще раз в арочку перед шишечкой. Столбик без накида. 1 воздушная, перепрыгнули шишечку. Опять столбик без накида. Вот, и вот так вот шагаете до конца ряда. Схемка перед вами вообще не сложно, да? Все, давайте самостоятельно до конца ряда. В конце ряда встречаемся. Так, смотрите, вот мы провязали до конца ряда. Как мы заканчиваем ряд? Точно так же, как и начинали. Получается, у нас здесь столбик без накида, 2 воздушные петельки, столбик без накида. Все вот в этой арочке. Дальше делаем 1 воздушную петельку, накид. И там, где у нас был столбик без накида предыдущего ряда, мы беремся за него и провязываем столбик с накидом, чтобы выровнять высоту нашего ряда.
Все, ряд закончен. Далее 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. Смотрите, делаем накид. И вот в нашу первую вот эту вот арочку из одной воздушной петельки мы провязываем пышный столбик, но чуть потоньше. Раз, смотрите, накид сюда же. 2, 3, 4, 5. И на этом будет достаточно. Чуть поменьше будет. Провязали, зафиксировали. Опять 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Направляемся вот к нашей шишечке. И здесь у нас получается между столбиками, вот, между столбиками мы делали одну воздушную петельку для удобства. Нырнули в эту арочку и провязали столбик без накида. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. А вот теперь смотрите. Там получается, где мы с вами провязывали арочку, состоящую из 2 воздушных петель, которая перепрыгивала между, получается, арочками. Вот там, где столбик был в предыдущем ряду. Вот, поняли? Центральная самая арочка. Мы будем работать с ней. Накид. Нырнули в нее, вытянули ниточку, подтянули, держим, не провязываем. Считаем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Провязали до 2 петелек, зафиксировали. Вот, пышный столбик. То есть как бы в шахматном порядке. Поняли, да? 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Присоединяемся вот там, где ориентир пышный столбик. Над ним маленькая арочка из одной воздушной петельки. Вот здесь столбик без накида. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Вот наши арочки. Центральная арочка над столбиком без накида предыдущего ряда. Работаем с ней. Раз, потянули, накид. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все вместе провязали и 2 петельки зафиксировали. Угу. Опять 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И там, где наша пышный столбик, наша центральная арочка, вот эта вот маленькая, в нее столбик без накида. Все, ничего сложного. То есть повторяем самый первый ряд с пышными столбиками. Просто располагаются в шахматном порядке. Такая красота. Самостоятельно до конца ряда, и в конце ряда встречаемся. Угу. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот провязали наши шишечки-бубочки в шахматном порядке. Все ровненько, аккуратненько. Заканчиваем ряд точно так же, как и начинали. То есть последняя шишечка-бубочка будет чуть потоньше. 3 петельки воздушные. Раз, два, три. И помните, мы здесь сделали 3 петельки подъема и 1 воздушную петельку по узорчику, да? Давайте мы пока нырнем в арочку. Вытянем ниточку. Считаем. Раз. Сюда же. 2, 3, 4, 5. Чуть потоньше, да? Провязали, зафиксировали. А теперь делаем накид. И вот в 3-ю петельку подъема считаем. Раз, два, три. В 3-ю петельку провязываем столбик с накидом. Все, на этом будет наш ряд закончен. Все. Идем дальше. Воздушная петелька. Сюда же провязали столбик без накида. И сразу же за пышным столбиком в арочку столбик без накида. 2 воздушные петельки. Раз, два. Провязываем в эту же арочку столбик без накида. 2 воздушные петельки. Раз, два. Перепрыгиваем в следующую арочку столбик без накида. 2 воздушные петельки перед шишечкой, столбик без накида, 1 воздушная петелька, перепрыгнули шишечку, столбик без накида. И дальше 5 повторений. 2 воздушные петельки, в эту же арочку столбик без накида, 2 воздушные петельки, перепрыгнули арочку, столбик без накида перепрыгнули, и в следующую арочку столбик без накида. 2 воздушные петельки, сюда же столбик без накида, здесь будет 1 воздушная петелька, перепрыгнули шишечку. То есть мы с вами так уже вязали вот в нашем втором ряду нашего узорчика, да. Здесь получается все то же самое, но просто оно смещено в шахматном порядке и все. А так все то же самое. Давайте самостоятельно до конца ряда. В конце ряда встречаемся. Так, смотрите, вот мы провязали, ничего сложного. Точно так же, как второй ряд, только смещен в шахматном порядке. Поэтому как мы заканчиваем ряд?
Вот мы в нашу последнюю арочку провязали 2 столбика, да, столбик, 2 воздушные петельки, столбик, столбики без накида. И дальше перепрыгиваем пышный наш столбик предыдущего ряда. И там, где у нас были 3 петельки подъема в предыдущем ряду, мы беремся за третью петельку и провязываем сразу же столбик без накида. То есть вот так заканчивается ряд. Дальше, следующий ряд. Получается, мы с вами должны будем повторить полностью точь-в-точь самый первый ряд. Поняли? Воздушная петелька, поворот, сюда же верхушку этого же столбика, столбик без накида. Теперь 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Накид. И вот наша, получается, центральная арочка над столбиком без накида предыдущего ряда. Мы в нее делаем пышный столбик. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Провязали до 2 петелек, зафиксировали. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И опять переключаемся. Вот там, где пышный столбик, ориентир, да? Над ним маленькая такая арочка из воздушной петельки. Столбик без накида. Все. И у вас будет точь-в-точь, как самый первый ряд. То есть сам по себе узорчик 2 ряда. В первом ряду мы набираем пышные столбики, делаем. Во втором ряду пробегаемся такими вот арочками маленькими, коротенькими из воздушных петелек и столбиков без накида. Потом мы с вами сдвинулись в шахматном порядке, столбики, арочки. Потом вернулись опять, столбики, арочки и так далее. Сам узорчик 2 ряда, но вертикальный раппорт узорчика получается 4. Раз, два, три, 4. Потом повторение. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. И все. Совсем ничего сложного. Будет интересно посмотреть, как будет меняться ниточка, как она будет переходить. Что конкретно попадется мне, так скажем. Будет ли темный цвет. Светлая ниточка вроде уже начинает появляться. Посмотрим. Все, давайте свяжем самостоятельно несколько рядочков, чтобы посмотреть, какая красота в итоге получится. Ну, уже понятно, что будет красиво, да? Встречаемся через несколько рядочков. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков, даже увидела переход цвета. В данных ниточках переход происходит плавно, медленно, то есть не резко. Вот такая вот красота по итогу получается. Вот так вот выглядит узорчик поближе. Узорчик, смотрите, получается он двусторонний. То есть вы выбираете сторону, которая вам больше всего нравится. Такая сторона у вас будет лицевой. С одной стороны, как правило, вот эти вот шишечки, бубочки, они более выпуклые кажутся. А с другой стороны, более сглаженные. Ну, на свое усмотрение. Если это палантин, двусторонний, да. Если, может быть, это кофточка, накидочка. Возможно, это будет у вас какой-то элемент декора, может быть, кармашек и так далее. То есть, смотрите, выбирайте. Очень простой узорчик, но по итогу эффектный, да. Не забывайте, что шишечки-бубочки кушают много пряжи. Поэтому обязательно провяжите образец, приблизительно просчитайте, сколько вам необходимо будет пряжи для вашего изделия. Ну и опять же, можете эти шишечки делать поменьше, а можете даже еще больше делать. Будет более эффектно, интересно. Вот так вот поменялся цвет, то есть был чуть-чуть темненький, потом светлый, белый. Обратно будет, получается, светло-розовый, потом темно-розовый и даже, наверное, вот до такого дойдет. Но это уже в других узорчиках. Угу. Итак, из моей пряжи вот так вот чуть-чуть тянется. Вот так вот тянется чуть побольше. Из вашей пряжи может тянуться больше, может меньше. То есть пробуйте, вяжите. Давайте замерим красоту сегодняшнюю. Я набирала 37 воздушных петелек. Допустим, моя пряжа, моя плотность вязания, так скажем, мой крючок, да. Смотрите, 37 петелек я набирала, аж практически 22 сантиметра. 21,5. Вот какой он получается большой. И каждая шишечка-бубочка, да, получается с петельками 2 ряда. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Первый наборный 15. Да, он не будет быстро расти. 15 рядочков. Всего лишь 11 сантиметров. Но зато он эффектный, да, в копилочку ваших узорчиков. Если кто уже что данным узорчиком вязал, вы нам рассказывайте. Нам тоже будет интересно. Мы будем смотреть, читать, вдохновляться. Какими ниточками вязали, что по итогу получилось. Угу. Не забывайте комментарии оставлять. Очень интересно читать. Вот такая красота. Надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки, подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, чтобы новинки не пропустить. Вам будет приходить уведомления о новинках на канале. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Сохраняйте себе в свои плейлисты. Всем ровных петелек.
Встретимся в новых видео. Пока-пока.